Ищи Конин. 150 баллад о любви. Посвящается родителям автора, которые были первыми и единственными в течение всей своей жизни друг для друга и умерли в разное время, но в одном возрасте 77 лет. Эпиграф. Немного о любви поговори, душу свою разговори, сердце ум любви отвори, дух приободри. Жизнь прекрасную сотвори. Стихотворение первое из сборника 150 баллад о любви. Любовь – сила всесильная. Любовь – сила всесильная, непознаваемая, непостижимая, многоликая, единая, совершенно бесстрашная, бесконечно прекрасная. Логически необъяснимая, независимая, самодостаточная, уникальная, индивидуальная, ясно все понимающая, ни с чем не сравнимая. Целиком принимающая, парадоксы все вмещающая, тайны открывающая, сокровенное знающая, с интересом наблюдающая, жизни единство утверждающая, безупречно искренняя, благо несущая, добро поддерживающая, красоту воплощающая, разум расширяющая. Пределение умножающееся, без сожаления отдающее, бескорыстно дарящее, душу возвышающее, дух направляющее. Ум очищающее, мысли облагораживающее, надежду подающее, веру укрепляющее, благодарно берущее. Иногда обескураживающее, весьма опьяняющее, справедливо гневающее, ненависть обесценивающее. Полноту жизни открывающая. Никого не осуждающая, к насилию не прибегающая, лучше всех семью создающая, детей талантливых рождающая, свободу провозглашающая, всех соединяющая. Мудрость передающая, ошибки исправляющая, к лучшему зовущая, всех примиряющая, дружбу одобряющая. Без сомнений уверенная, делаю слово верное, на всех языках говорящая, иногда и молчащая. От бед хранящая. К совести взывающая, без исключения прощающая, без упреков милующая, честь берегущая, на помощь бегущая, все замечающая, чувством обучающая, упавших подымающая, страждущих утешающая, никогда не повторяющаяся. Гармонию жизни знающая, на подвиги вдохновляющая, постоянно обновляющаяся, чудеса сотворяющая, всех преображающая, безобидно играющая, улыбкой не принижающая, честность восхваляющая, трудности не избегающая, все проблемы решающая, терпеливо ждущая, радость доставляющая, счастье создающая, путь освещающая, миры созидающая, в прошлое и вдаль смотрящая, всегда настоящая, на истине стоящая, бесценно стоящая, никогда не иссякающая, напрасно не протекающая, никуда не исчезающая.